Главный дом, контора, театр. Это где мы кушали? Да, это был когда-то. 4-е Каскады, Купальник где? вот 5-е запасной дом, 6-е купальник, 7-е лодочный сарай, 8-е скотный двор, 9-е кухонный двор, 10-е водонапорная башня. Водонапорная башня. Так, еще не обозначен храм, вон он стоит. Здесь вот были музыкальные вечера через речку.